Друзья, вот гуляю по немецкой деревне. Этот район любят все жители Краснодара. Особенно здесь много людей суббота и воскресенье. Уточки, очень много голубей, зелено, много вечно зеленых растений. Всегда зеленая травка всю зиму. Красота. Вот сейчас подхожу, люди кормят лебедей, уток. Хотя здесь запрещено кормить. Особенно хлебом нельзя кормить, даже штраф за это.